Добрый день, дорогие друзья! Предлагаю вам рецепты предков. Сегодня вы узнаете о том, как можно исцелить свое тело силой энергии Земли. В старые добрые времена, кроме овощей, фруктов, отваров лечебных трав, практически не было других лекарств. Употребляя дары Земли, люди использовали целебные силы самой природы, Земли, Матушки. Как вылечить быстро и эффективно кашель у детей? Нужно сварить 1 картофелину, 1 головку репчатого лука, 1 яблоко в 1 литре воды. Варить их надо до тех пор, пока воды не станет вдвое меньше. Такой отвар давать ребенку 3 раза в день по 1 чайной ложке. Крепкого вам здоровья!